Hola, somos nosotras de nuevo. Xenia, la chica rusa que aprendió castellano viendo telenovelas, y su pequeña ayudante Moniquil, Elisa. Pero Elisa hoy está en plan presentadora porque ha venido simplemente para presentarles a la invitada especial a la cual será dedicado el vídeo de hoy. Y adivinar quién sería. Es que es una chica muy conocida en todo el mundo, una chica proveniente de un cuento de hadas. Y aquí está. Adivinar quién es. Es la Cenicienta. Y hoy conoceremos la larguísima e interesantísima historia de la Cenicienta. Porque no es tan simple como quizás pensáis ahora mismo. Porque Cenicienta es un cuento de hadas que cuenta con numerosas versiones de lo más variopinto de todos los países del mundo, especialmente del continente europeo. Pero la versión más antigua del cuento de Cinderella proviene de Egipto y cuenta de Ródope, una esclava griega traída a Egipto. El nombre Ródope significa mejillas sonrosadas. Y pues cuenta la leyenda que un buen día un águila arrebató su zapato y arrojó aquel zapato al regazo de un rey, de un faraón, digamos, ¿no? Que al fin de cuentas estamos en Egipto. Y aquel faraón, pues sorprendido por tal evento poco usual, se interesó por este zapato porque tenía un tamaño muy pequeñito. O sea, era un zapato para un pie pequeñísimo. Y mandó a sus hombres a todos los lugares para buscar a la propietaria de tal calzado. Y al final la encontró y la hizo su reina. Pero lo interesante es que 5 siglos antes, Heródoto nos ha contado que Ródope ya existía y vivía muchísimo antes. Y siendo esclava, era, digamos, compañera de esclavitud de Ésope, del gran poeta Ésope. Imaginaos. Y Heródoto hasta dice, pero no le da crédito, pero dice que hay una leyenda que cuenta que una de las pirámides de Giza fue construida a pedido o al honor de Ródope. Imaginaos a la Cenicienta y su pirámide. Bueno, y luego han pasado siglos y siglos y siglos y la trama de la bellísima dueña del zapato perdido perduraba en el tiempo, cambiándose un poquito. Hay un montón de versiones de este cuento, incluso la versión vietnamesa, la versión japonesa y un sinfín de versiones más. Pero no ha sido hasta el año 1634 cuando un militar napolitano ha decidido publicar un cuento llamado La gata Cenerentola, o sea, la gata Cenicienta. Aquel militar napolitano se llamaba Gianmarco Basile y fue el primer escritor que anotó literalmente el cuento de la Cenicienta. Luego, en el año 1697, el autor francés Charles Perrault había escrito su versión de ese cuento basándose en el cuento de Basile. Pero ya en la versión de Perrault encontramos todos aquellos elementos que ya conocemos. La madrastra malvada, las hermanas malvadas de la Cenicienta, la hada madrina, el príncipe, el baile, el zapatito perdido y demás. La curiosidad de esa versión es que Perrault dice que
la Cenicienta llevaba el zapato de cristal, pero muchos expertos están seguros que se trata de un error de traducción y que las palabras cristal y piel suenan y se escriben de una manera parecida en francés, que la versión de Perrault fue escrita en francés. Entonces, en realidad, la Cenicienta debería llevar los zapatos de piel. Bueno, suena lógico, suena hasta un poquito más normal que los zapatos de cristal, pero por otro lado, estamos ante un cuento de hadas y lo de zapatos de cristal pues suena más mágico. Además, el zapato de cristal tiene que ser muy apretado y es más fácil apreciar el tamaño del pie de la propietaria mirando a través de un zapato de cristal, ¿verdad? Y además hay otra curiosidad que me ha encantado y simplemente tengo que contárosla. Es que los zapatos están hechos de cristal, ¿vale? Entonces, el cristal es el símbolo de la virginidad y se rompe tan solo una vez. Eso ya es el simbolismo. Pero lo que me ha gustado más es que el propio cristal se hace de arena, pero mediante el proceso que incluye el fuego y el fuego deja cenizas. Y aquí otra vez llegamos al nombre de nuestra hermosa protagonista, Cenicienta. ¿No es hermoso? A mí me parece que sí. Además, antes de Perrault, en Francia antigua existía una leyenda que se llamaba La Fresno. La Fresno porque es el nombre de la protagonista, que era una niña huérfana dejada a las puertas de un convento y criada por monjas, y solamente al final del cuento ella descubre que en realidad es una heredera de una familia rica y su madre la había dejado a las puertas del convento pues por miedo de ser acusada de infidelidad, porque ella había tenido dos hijas gemelas. En aquel entonces tener dos hijas gemelas era como un símbolo de infidelidad. Se creía que una de las hijas es de otro padre. Fijaos qué burrada, ¿no? Pues, y esa joven fue creada por las monjas y como había sido encontrada en una cesta debajo de un fresno, se la llamaron Fresno, era su nombre, de aquí lo femenino. Y consigo la bebé abandonada llevaba un manto bordado y un anillo. Y gracias a ese manto, muchos años después, fue reconocida por su madre verdadera. Pero a la pobre le tocó enamorarse de un noble caballero que por ser noble la hizo su amante porque no podía casarse con ella y la llevó como criada a servir, a vivir en su casa. Y un buen día decidió casarse y para sorpresa de la Fresno estaba preparándose para casarse con su hermana gemela, y la pobre Fresno pues en su pequeño cuarto de criada, sirvienta, estaba pues arreglando su cama y puso sobre la cama aquella manta bordada, y su verdadera madre por azar occidentalmente entró a ese cuadro y viendo este manto y mirando a la joven reconoció a su hija abandonada hace tantos años. Entonces el amado de Fresno, aquel hombre no noble que en realidad no es tan noble a juzgar por sus actos, pues se arrepintió, dejó a su novia y se casó con Fresno. Y la novia abandonada no estaba tan triste porque muy rápido había echado otro novio también noble y todos estaban felices, se comieron perdices. Esa es la versión muy antigua de una leyenda francesa que existía
antes de la versión de Charles Perrault. Ahora hacemos un pequeño viaje en el tiempo y llegamos al año 1812, cuando los escritores alemanes, los hermanos Grimm, han escrito su versión del cuento de la Cenicienta. Y para deciros la verdad, a mí es que me encanta esa versión porque tiene todo, tiene el melodrama, tiene algo de película de terror y tiene un final a medias feliz. Y ahora os contaré un poco ese cuento que empieza igual que la versión francesa, la versión que todos conocemos desde nuestra infancia, que érase una vez un pobre viudo que tenía una hija hermosa y se había vuelto a casar, y la nueva esposa de ese ya no viudo tenía dos hijas. Entonces esas hijas maltrataban a su media hermana y pues la hicieron sirvienta, y por estar siempre manchada de cenizas, por estar siempre cerca al fuego, la llamaban Cenicienta burlándose de ella. Pero la pobre niña sufría mucho por la ausencia de su difunta madre, y cada tanto iba a su tumba a llorar sus penas. Y un buen día su padre estaba yendo de viaje y le preguntó a sus hijas qué querían que les llevase de regalo. Y las hermanas de la Cenicienta pidieron joyas, sortijas, vestidos y otras tonterías, y la pobre Cenicienta solamente pidió un ramo de avellano. Y cuando su padre le trajo aquel ramo de avellano, ella lo plantó en la tumba de su madre, y tras pasar algunos días, milagrosamente ya creció un frondoso avellano sobre la tumba de la madre de la Cenicienta. Y en los ramos de este avellano habituaba a posarse un pajarito, una paloma. Y la Cenicienta siempre iba a ese árbol a llorar y a regarlo con sus lágrimas, a contarle sus desgracias. Y la palomita, al escucharla, se le cumplía todos sus deseos. O sea, un día había un baile en el castillo del rey. La Cenicienta deseó tener un vestido de oro, y el pajarito, la palomita, lo consiguió. Yo es que creo que la paloma es una alegoría del alma de la difunta madre de Cenicienta. Bueno, y luego todo transcurría como en la versión original del cuento, en la versión francesa. O sea, el príncipe se enamoró, la Cenicienta perdió su zapatito durante el baile, luego él se puso a buscarla por todo el país. Al encontrarla decidió casarse con ella, pero antes de encontrarla había que probar el zapato a todas las muchachas solteras del reino, y las hermanas de la Cenicienta también querían casarse con el príncipe, ¿quién no, verdad? Entonces ellas decidieron pues probar aquel bendito zapato. Pero como no les entraba, una de las hermanas cortó los dedos del pie. Es aquí donde empieza la película de terror, chicos y chicas. Pues cortó los dedos del pie. Y el príncipe, por ingenuo que era, pues pensó que esa es la elegida, la novia que él buscaba, y la estaba ya trayendo hacia su castillo para casarse con ella. Pero al pasar cerca del cementerio, cerca de la tumba de los padres de la Cenicienta, se escuchó el canto de la paloma que decía que el zapato de la novia está lleno de sangre. Y al verlo, el príncipe pues decidió volver y traer la supuesta novia
hasta a su casa. Entonces la otra hermana de la Cenicienta decidió probar la suerte y tampoco le entraba el zapato. Ella pues entonces decidió cortarse el talón. Vaya ganas que tenían de casarse aquellas tías que hicieron tal cosa, ¿no? Pues entonces al cortarse el talón la segunda hermana de la Cenicienta, el príncipe, vale, ingenuo, no, por no decir tonto que era, pues se la llevó a su castillo, pero al pasar cerca del cementerio otra vez se volvió a escuchar el canto de paloma que decía, pues otra vez el zapato de la novia está lleno de sangre. Y al ver que lo habían vuelto a engañar, el príncipe pues devolvió a la novia a su casa. Entonces llegó la vez de Cenicienta a probar el bendito zapato que le entró sin dificultad alguna y el príncipe por fin había encontrado la novia correcta y decidió casarse con ella y casarse por iglesia y dos palomas se habían posado en los hombros de la novia. Y cuando sus hermanas la llevaban a la iglesia, una la llevaba por la mano izquierda y otro por la derecha, y la paloma que estaba posada en el hombro izquierdo le sacó un ojo y la otra sacó el otro ojo a la otra hermana, y al volver de la iglesia las hermanas cambiaron de lugar, entonces las palomas sacaron otro ojo a cada una. Fijaos qué horror, ¿no? Una película de terror, de verdad. Entonces, así se terminó el cuento de la Cenicienta en la versión de los hermanos Grimm. Las hermanas malvadas de la Cenicienta han sido castigadas, quedándose ciegas por el resto de su vida, y la Cenicienta y el príncipe vivieron felices y comieron perdices. Pero bueno, aquí no termina la cosa porque la historia de la Cenicienta sigue inspirando gente creativa alrededor del mundo. Por ejemplo, en el año 1945, Sergei Sergeyevich Prokofiev, del cual os había hablado hace unos días, compuso un ballet, La Cenicienta, que todavía goza de gran popularidad aquí en Rusia y en el mundo entero. Y en el año 1947 salió la película La Cenicienta, la película soviética en blanco y negro que se llamaba La Cenicienta, y la protagonista era interpretada por Yanina Reimo, una actriz así blanquita, pequeñita, de pelo así rubio como mi muñeca. Y esa película sigue siendo muy venerada hasta ahora, y cada Nochevieja la ponen en la tele porque es un cuento de hadas musical, muy divertido, muy alegre y muy bonito. Bueno, esa es la historia de la Cenicienta que hoy os queríamos contar, mi Cenicienta muñequil y yo. Fijaos qué guapa que es, ¿no? Es muy guapa y yo creo que es una chica muy bonita, muy ingenua, no es para nada malvada. Y en la versión del cuento de los hermanos Grimm, yo creo que ella no habría hecho todas esas atrocidades a sus hermanastras. Bueno, y ahora vamos a decir lo mismo, que se le está cayendo aquí la cosa. Vamos a decir lo mismo, pero en ruso. Здравствуйте, это снова мы, Ксения, девушка, выучившая испанский язык по латиноамериканским сериалам, и ее маленькая подружка из кукольного мира Элиса. Но сегодня у нас вовсе не Элиса главная героиня нашего видео. Она, наверное, недовольна, но она сегодня у нас только в роли ведущей. И сегодня она пригласила очень особенную гостью, которая и станет главной героиней нашего с вами сегодняшнего видео. И все мы хорошо с ней знакомы с детства, потому что посмотрите внимательно, наверняка узнаете это симпатичное личико.
Вот, если я вам скажу, что это очень трудолюбивая девушка, любит убираться по дому часто, то вы, наверное, догадаетесь, что это героиня одной из самых известных сказок. Героиня сказки Золушка. Вот такая вот у меня Золушка проживает. И сегодня мы узнаем историю этой сказки, которая совсем не такова, какой мы привыкли ее знать. Вот такая еще красава замечательная у Золушки. Она девушка аккуратная, так как по дому много работает, решила волосы собрать, не носить распущенными. Итак, Золушка — это сказка, которой насчитывает множество вариантов, более 1000 различных вариантов в различных странах мира. И самая старинная версия, которая известна, это легенда, которую рассказывали еще в Египте. И повествует она о девушке по имени Родопис. Эта девушка была гречанкой, которую сделали рабыней и увезли в Египет. А имя ее означает «розовые щечки». Вот так вот мило. И эта рабыня как-то, значит, заслужила милость от своего хозяина, который подарил ей красивые туфельки. Но нехороший орел заинтересовался этими туфлями, а говорят, что это был не просто орел, а бог гор в его образе. Заинтересовался он, значит, туфлями, и одну туфлю успел украсть. Украл он ее, нес, видимо, устал и уронил. Да не просто уронил, а уронил на грудь самому фараону. Фараон сильно удивился, я бы на его месте тоже удивилась. И решил разыскать хозяйку этой таким таинственным и удивительным образом на него свалившейся туфельки. Туфелька его еще заинтересовала своим размером, уж очень она была маленькая. И он, значит, послал гонцов во все концы своего египетского царства, чтобы отыскать прекрасную владелицу туфельки. А когда нашел, то немедленно женился и сделал ее, значит, правительницей. Вот такая вот история. Это из египетской легенды. Но прошли столетия. Настал 1634 год. Именно в этом году вышло посмертное издание сказок одного неаполитанского, то есть итальянского, жившего в Неаполе военного моряка по имени Джанбаттиста Базилия. И среди сказок, которые он собрал, была сказка, которая называлась «La gatta Cenerentola», то есть «Кошка-Золушка». И в ней впервые рассказывалось именно в литературной обработке о несчастной девушке, которая после того, как женился ее отец, сделалась прислужницей в собственном доме, была испачкана золой, поэтому ее звали Золушкой. Дальше прошло еще сколько-то времени, настал 1697 год. И именно в этом году французский писатель Шарль Перро выпустил сборник сказок под названием «Сказки матушки Гусыни». И там была опубликована та версия сказки о Золушке, которую мы с вами прекрасно все знаем. Там уже появились знакомые нам персонажи, такие как злые сестры, фея крестная. Но основная фабула осталась та же самая: несчастная, страдающая, работящая девушка, вот, издевающаяся над ней мачеха и сестры, и остальное вам все прекрасно известно. Но хочу вам сказать, что во Франции была еще до Шарля Перро очень интересная легенда, которая рассказывала о девушке, которую ее мать, богатая аристократка, бросила у ворот монастыря под деревом ясень. И в корзиночке, в которой ребенок находился, также находилось расшитое покрывало, одеяльце и кольцо. Это как бы были признаки благородного происхождения девочки. Ее мать ее бросила, потому что боялась, что ее обвинят в измене, потому что в те времена считалось, что если женщина родила 2 дочерей, там, сыновей, близнецов, значит, один ребенок точно не от мужа. И не важно, что они как 2 капли воды похожи, один от мужа, другой нет. Сомнений никаких ни у кого не возникало. Соответственно, чтобы не быть обвиненной в измене, мать
девушке оставила ее, а сестру оставила себе дома. Прошли годы, девушка росла, вот, и воспитывалась в монастыре, а назвали ее Фресно. Фресно — это дерево ясень, то есть по-нашему была бы она ясеница, ясенечка. Вот. Росла она, росла, и однажды угораздило ее влюбиться. Да не просто влюбиться, а в благородного юношу из богатого рода. Тот не против был любовь крутить, но жениться не хотел, потому как он благородный, она бедная, безродная, в монастыре выросла. Взял он ее себе в любовницы, ну и чтобы всегда под рукой была, устроил ее работать служанкой в собственном доме. Вот, а самому ему настала пора жениться, а женился-то он не на ком-либо, а на сестре-близняшке нашей ясеницы, нашей Золушки, можно сказать. И та несчастная страдала, постелила на свою постель в своей каморке для прислуги красивое покрывало расшитое, и тут случайно зашла ее родная мать, как увидела покрывало, тут дочку-то родную и опознала. И так как она благородная девушка, благородных кровей оказалась, то жених немедленно раздумал жениться на ее сестре, женился на ней самой, но сестра тоже недолго горевала, так и вышла замуж за другого благородного какого-то кавальера, за какого-то там вельможу. Вот такая вот была древняя французская легенда, которая предшествовала еще сказке Шарля Перро. Но в сказке Шарля Перро, которая нам больше всего известна, именно там появляется карета, которая в тыкву превращается, и все известные нам элементы, которые я уже перечислила. Еще ведь интересно чем. Именно Шарль Перро писал, что Золушка носила хрустальные башмачки. И здесь вот мнения экспертов расходятся. Многие думают, что башмачки были вовсе не хрустальные, а меховые, а слово «мех» и слово «стекло» очень похожие по звучанию и написанию даже на французском языке. То есть это была либо опечатка, либо ошибка переводчика при переводе. Но большие споры и баталии ведутся в литературоведческих кругах по поводу всего этого. Потому что многие говорят, ну как же, мы же все-таки с вами имеем дело со сказкой, а насколько красивее хрустальный или стеклянный башмачок или туфелька, чем какая-то меховая. Да и вообще в меховых-то и танцевать как-то не с руки, а через хрустальные можно разглядеть ножку девушки и понять, что она очень маленькая, да и хрустальные туфельки очень на ноге плотно сидят. А потом давайте подумаем, ведь стекло — это что? Стекло — это бывший песок, а превратилось он в стекло благодаря огню. А огонь во что превращается? В золу. И тут мы вспоминаем про имя нашей героини, про Золушку. Вот такая вот красивая версия, которая мне очень нравится. А еще говорят, что стекло – это символ девственности. Тоже разбивается только один раз, уже не склеить. Вот такая вот история, полная символизма. Но прошло время, наступает 1812 год. И братья-писатели, филологи, братья Гримм выпускают сборник своих домашних детских сказок, в которых снова встречается сказка о Золушке, но уже версия немного другая. И, честно говоря, мне эта версия нравится куда больше, потому что, ну, знаете, тут все есть. Вот просто и тебе мелодрама, и тебе счастливый, ну, для кого как, но по большей части счастливый финал, и тебе драма, и даже фильм ужасов. Судите сами. Начинается все традиционно. Жил-был один вдовец, была у него дочь, жена его умерла, и через какое-то время он женился снова, у жены были две дочки, соответственно, дочки новой жены начали притеснять родную дочь своего отца, скажем так, названо, и она стала работать у них служанкой, запачкалась золой, прозвали ее Золушка. Тут пока все идет по плану, что называется, это мы все с вами знаем. Но
дальше идут отличия. Золушка очень свою маму любила и очень скучала по ней, по своей покойной маме, и ходила плакать на ее могилу. И вот как-то раз отец, уезжая в путешествие, спрашивает: дочки дорогие, что вам привезти в подарок? И одна говорит: папа, привези мне платье, другая говорит: а мне украшения. А тебе что, Золушка, привезти? Она говорит: а мне, пап, только веточку орешника. Ну, тот думает, то дочки от работы в голове-то помутилась. Ну ладно, веточку орешника, так веточку орешника. И привез ей веточку орешника. Пошла она, посадила ее на могилу матери, стала поливать слезами, и через некоторое время волшебным образом на этом месте вырос роскошный, ореховый куст. И стала на этот куст прилетать птичка-голубка. И как Золушка приходила плакать да рассказывать все свои несчастья, голубка ее слушала и исполняла ее желание. Вот наступил бал во дворце, и Золушка попросила золотое красивое платье. Голубка ей это все обеспечила, пошла она на бал. Дальше все по известному нам сюжету происходит. Она убегает, теряет туфельку. Вот, принц хочет найти обладательницу туфельки, рассылает гонцов, и в какой-то момент приходят они к дому, где живет Золушка и ее названные сестры, а те тоже замуж хотят. Чё же, кто ж не хочет за принца-то замуж выйти? Вот, а туфелька-то не налезает, что делать? Одна, значит, сестра померила, не налезает, решила пальцы отрезать. Пальцы отрезала, вот начинается фильм ужасов. Пальцы отрезала, туфелька подошла. Принц не догадался, ну такие принцы наивные бывают, не догадался, да повез ее, значит, к себе во дворец. Едут они мимо кладбища, и тут слышат песни голубки, а в песне голубки такие слова, что «Погляди-ка, принцу твоей невесты, весь башмачок в крови». И он смотрит, и правда, ага, думает, обманули меня, и вернул несостоявшуюся невесту домой. Тогда вторая решила попытать счастье, но ей тоже туфля не налезла, пришлось пятку подрезать. Принц опять ничего не заметил, ну, или жениться хотел, или, ну, не знаю, такие принцы иной раз встречаются. И повез ее опять, следующую невесту, к себе во дворец. Едут они мимо кладбища, и снова поет голубка, что глянь, принц, внимательно, а у второй твоей невесты тоже вся туфелька в крови. Принц думает, да что ж такое-то, второй раз один и тот же. И возвращает ее домой. Ну и наступает, наконец, очередь Золушки мерить туфельку. Тут, слава богу, все подходит, все нормально. Принц думает, ну, наконец, правильно невесту нашел. Давай скорее назначать день свадьбы. Назначили. В день свадьбы две голубки слетели с орехового куста. Одна села на левое плечо Золушки, другая на правое. А сестры думают, ну, хотим тоже как бы примазаться к счастью-то сестры. И решили ее сопроводить в церковь. Одна встала по левую руку, другая по правую. А голубки выклевали им каждый по глазу. Одной левой, другой правой. На обратном пути сестры местами поменялись. Лучше бы они этого не делали, потому что голубки снова выклевали им по глазу. Вот такая была месть. А остались бедные, уж даже я их жалею, честно говоря, бедные Золушкины сестры остались слепыми. Я так думаю, что эта голубка, это воплощение души, наверное, матери Золушки. Она так вот защищала свою дочь. Вот такая вот версия сказки о Золушке была у братьев Гримм. Но мне нравится больше, тут столько приключений, очень интересно. Хотя и страшно, но старинные сказки, они по большей части именно такие вот страшные это и бывают. Вот, но наша история о Золушке пока что не закончена, потому что ведь эта история, эта сказка продолжает вдохновлять людей по всему миру. И в 1945 году Сергей Сергеевич Прокофьев, о котором мы с вами уже разговаривали не так давно, написал балет под названием «Золушка». И этот балет пользуется огромной популярностью как у нас в России, так и по всему миру. А в 1947 году на экраны Советского Союза вышел фильм «Золушка» с Яниной Жеймо в главной роли. Я очень люблю этот фильм. Актриса такая вот миленькая, маленькая, светленькая, вот прямо как моя Золушка. И каждый Новый год я с удовольствием смотрю
этот фильм по телевизору. Вот такую историю мы с моей Золушкой хотели вам рассказать. Элиса тут тоже была, слушала, вот она. И сейчас мы вам говорим, как всегда, hasta luego, hasta la próxima.